Это «Актуальное интервью». Меня зовут Петр Васильев. Здравствуйте. В 2017 году в Якутске была организована социальная столовая по личной инициативе Гузовой Ирины Борисовны. С тех пор такое благотворительное предприятие переживало различные времена и ситуации. Как существует столовая в эти дни, мы сегодня и поговорим. Наша гостья в студии Марина Тугова, руководитель социальной столовой номер 1 в городе Якутске. Марина Игоревна, здравствуйте. Здравствуйте. Я предлагаю для начала немножко окунуться в историю. Вот с чего начиналась социальная столовая, которую в свое время организовала ваша мама? Ну, мама всегда занималась благотворительностью. Потом в какой-то период она захотела заниматься этим на постоянной основе. Тогда мы не понимали, что это будет за проект. Ну, она просто нам озвучила это. Мы не понимали, что за проект. Ну, хочешь, пожалуйста, хочешь, пускай будет. Ну и вот так вот родилась идея социальной столовой. Мы об этом узнали только тогда уже, когда она открылась, что это будет именно социальная столовая. Что именно сподвигло, я не знаю. Ну, наверное, каждый человек с возрастом приходит к этому. Ну, насколько я понимаю, одна из причин популярности социальной столовой – это сарафанное радио, которое сработало. Да, в том да, числе. да. Оказалось, что в городе очень много людей, которым нужен такой объект, как социальная столовая. Не только в качестве пообедать, но и пообщаться, рассказать о своих проблемах, пожаловаться на соседей, на коммунальные услуги. Ну, на самом деле причин у наших бабушек, дедушек очень много, чтобы поговорить. Их можно целый день слушать и не переслушать. А только бабушки и дедушки приходят? Нет, социальная столовая, она как бы предоставляем услуги многодетным, малоимущим, да, у кого, ну, бывают же временные трудности у людей, такие тоже к нам уходят, инвалиды и пенсионеры, и люди преклонного возраста, очень преклонного. У нас есть бабушка, 86 лет она ходит к нам. Ничего себе. Марина Игоревна, а бывали ли моменты, когда столовая переживала трудности, когда она, допустим, закрывалась? Но закрывалась нет. Закрывалась, ну, были перерывы там двухнедельные, недельные, да. Первый перерыв это был 22-23 год. Тогда не получила столовое финансирование. Была на грани закрытия. Большие счета за коммунальные услуги. Да, если еще с продуктами люди города нашего помогали, то за коммуналку платить было просто нечем. И тогда вышел большой пост у Ксении Собчак, и люди со всей России собрали деньги. Тогда был перерыв на 2 недели, ну, чтобы привести дела, документы в порядок. Мама тогда уже болела, да. И вот на неделю после смерти мамы я закрывала, ну, чтобы отойти, войти в курс, как это все работает. А так нет, мы ни разу не закрывались. Вот как открылось в 2017 году, так и работаем. А вот после поста Ксении Анатольевны, если я не ошибаюсь, если меня память не подводит, тогда собрали больше миллиона. Да. Точную сумму не скажу, потому что я как бы вот до смерти мамы вообще не вникала ни в финансы, ни... Моя задача была приехать, помыть, приготовить, где-то на закуп свозить, где-то письмо напечатать, отвезти, да, ну то есть такая вот... А вот именно организация всего это было не мое. Ну, то есть мне было это неинтересно, и я помогала таким физическим трудом, можно сказать, потому что мама не могла. Да, там почти 1 200 000, даже больше собрали. Марина Игоревна, мы с вами куда-то в немножко грустную стезю в самом начале ушли. Давайте сменим полярность. А какое самое счастливое воспоминание у вас, связанное вот с социальной столовой? Не знаю даже. Ну, именно мое вы хотите сказать? Ну, наверное, это когда мы проводим детские праздники. Когда нам приходят дети из детского дома, дети, которые имеют физические отклонения, да, которые, как правильно сказать? Переживают определенные трудности? Да, трудности вообще в обществе, и которые очень редко попадают на такие мероприятия. Вот это, наверное, неизгладимое впечатление и запоминающее, когда ты видишь, как улыбаются эти дети, как они веселятся, и им ничего не страшно. Ну, я думаю, это высшая благая цель, которую только сможет сделать любое социальное предприятие. А вот с 2017 года работает столовая, 5 лет огромный срок, 7 даже лет. В этом 7 году лет 7 даже. лет нам уже. Огромный срок. Как удается?
Ну, я занимаюсь этим всего год. Как удается, я не знаю. Для меня это очень тяжело. То есть для меня пока ответа на этот вопрос нет. Как делала это мама, это нереальный колоссальный труд. Это не только физический колоссальный труд, это моральный колоссальный труд, это эмоциональный колоссальный труд. Как с положительной стороны, так и с отрицательной. Как бы кто бы ни говорил, очень тяжело смотреть на людей, которым за 80, которые еле ходят и которые приходят к нам в столовую. Но тем не менее, те, кто приходит в столовую, они отчасти и поспособствовали тому, что столовая вот уже 7 лет, она работает, как бы сами посетители, сами те, кто, так скажем, приходят коротать время, они и есть цель работы, можно сказать. Да, они и есть, конечно. Это столовая, это прежде всего для людей, не для галочки, а для людей. Если бы не было нужды в этой столовой, то она бы не проработала 7 лет. И не было бы этих бабушек, дедушек, инвалидов, да, многодетных семей, которые по тем или иным причинам просто нуждаются, чтобы им временно помогли. Мгм. Вот, насколько я знаю, у Ирины Борисовны были и подопечные, которым обеды доставлялись прямо на дом. Если вы владеете информацией, с чем связана Но такой это все жест? началось в пандемию. Да? Были люди, которые сидели на карантине, развозили. Тогда очень тесно сотрудничали с волонтерским центром «Единой России». Саша Аверинский, Жаклин, Саша Иванов, Светлана. Да? Ну, это вот с кем я сотрудничала, потому что тогда я была водителем, развозила. Были пожилые люди, которым нельзя было выходить. И вот тогда, вот в этот период это все началось. А потом, как оказалось, что таких людей очень много. В городе их очень много, кто не может просто добраться до нашей столовой. Но они были бы безумно рады полноценному, горячему, свежему обеду. Мгм. Ну, то есть сейчас эта работа тоже продолжается? Не в том масштабе, в котором была. Сейчас очень трудно с волонтерами, очень трудно с машинами. Мы с мужем возим 2 адреса. И еще у нас есть волонтеры семейная пара от епархии. Они тоже на себя взяли 2 адреса. Пока на данный момент всего 4 адреса, которые мы осилили. Мы были бы очень рады любому водителю, который в свободное свое время возьмет и уделит 15 минут, чтобы отвезти этот обед. А, ну, раз уж пока горячо, так скажем, если вдруг кто-то захочет из наших телезрителей стать волонтером социальной столовой, как это сделать? Все просто. Они могут нам позвонить, сказать, я могу им озвучить те адреса, которые у нас висят, да, для развоза обедов. Они могут выбрать адреса, которые им удобно развозить. Вторник, четверг, субботу с 12 до 4. В этот промежуток времени в любое время могут подъехать, забрать упакованные обеды и отвезти на адрес. Марина Игоревна, ну, собственно, сама столовая – это сугубо благотворительный проект. А у вас самих есть благотворители, которые регулярно помогают для того, чтобы столовая продолжала свое существование и свою деятельность? Да, конечно. Спонсоров, конечно, стало намного меньше, как мама не стала, да. Скрывать не буду об этом. Но остались наши постоянные спонсоры, которые практически с самого открытия с нами сотрудничают, и которые нам всегда предоставляют и свою продукцию, и никогда не отказывают проспонсировать продукции на праздники. Это такие, как «Молочный дождик». То есть они одни из самых первых, кто стал с нами сотрудничать и сотрудничают по сей день. Это хлебозавод, это кондитерская «Сладкие мечты». Ну и, конечно, наши новые благотворители – это Арктическая школа, Ирина Прокопьевна, она нам безумно, вот этот год она со мной просто нога в ногу, так скажем, идет. Ребятишки ее приезжают, помогают убираться, украшать. Они привозят конфеты, они привозят продукты. Они перед каждым праздником пишут и спрашивают: Марина Игоревна, чем вам помочь? И я говорю, ну, помогать всегда есть чем, да, давайте я вам оглашу список, а вы выберите, что в ваших возможностях. Поэтому есть люди, которые с фронта нас поддерживают финансово. Марина Игоревна, а вот что насчет волонтеров? Ну, у нас же большое число разных волонтерских организаций, какую-то помощь они К оказывают? сожалению, нет. Вообще не выходили? Нет. Вот последний волонтер, с которым сотрудничала социальная столовая, это были волонтеры от «Единой России», Саша Аверинский. Больше я даже знать никого не знаю. Вот в качестве волонтеров 30-я школа у нас была, ребятишки.
И артическая школа. Все, какие-то волонтерные движения. Я знаю, что очень много в Якутске, но никто, к сожалению, на наши кличи, которые мы периодически делаем, да, что нам нужны волонтеры на машинах, чтобы доставить обед, никто не откликается. Мгм. А обычные граждане чем-то помогают? И если да, чем можно помочь столовой? Я хочу сказать, что столовая, наверное, и существует только из-за помощи обычных граждан. Давайте честно смотреть в глаза, да, что люди, которые с разных регионов, и именно с нашего региона, с республики, они помогают финансово, они помогают продуктами, допустим, вот к нам уходит многодетная семья Чириковых, он помогает убирать мне снег. У нас работает 2 девочки и 1 бабушка. Ну где мы снег там будем убирать? Он сюда приедет, почистит. Поэтому, конечно, мы бы без помощи вот этих просто людей со всей России, в том числе с нашей республики, мы бы просто не справились. То есть, если сейчас есть нужда, любой житель нашего города, в целом республики, может Да, у нас всегда есть список продуктов, который нам нужен. Мы его скидываем, а люди чем могут, тем помогут. Мы принимаем любую помощь. Любой, мы ничего не отказываемся. Ну, конечно, это не вопрос того, что там все должно быть нормальных сроков, не должно быть ничего плохого и порченного. Ну, да? безусловно, все-таки для людей. Ну, просто не все это понимают, ну, как бы сделаю, да, такую огласку. А так мы любой помощи рады. Мгм. А что с коммунальными услугами? Вы вначале говорили, что были огромные счета, сейчас как-то эта ситуация... Мы в 23-м году после смерти мамы выиграли грант, который она так ждала. И за счет этого гранта огромное спасибо нашему главе. За счет гранта РСЯ мы работаем. То есть этот грант покрывает наши все коммунальные услуги. Счета за коммунальные услуги безусловные. Безусловно. У нас только отопление в зимние месяца выходит до 68 тысяч в месяц. То есть мы сами, как благотворители, да, то есть мы не можем выступать спонсорами таких сумм. Марина Игоревна, ну, 7 лет — огромный срок, за эти 7 лет сделано много. Я уверен, что работа столовой продолжится, еще долгое время мы будем помогать тем, кто нуждается, точнее, вы будете помогать тем, кто нуждается. Спасибо, что пришли к нам в студию и ответили на наши вопросы. Пожалуйста, до свидания. Это было актуальное интервью. До новых встреч.